Заодно с природой. Так называется очередной черно-белый ролик Восточной сибирской студии кинохроники, в кадрах которого ученики Сыпчегурской средней школы узнали своего преподавателя, руководителя кружка по таксидермии Михаила Павловича Храпова. Дома у Михаила Павловича все те же чучела птиц и животных на стенах, как память о любимом занятии молодости. Именно азы этого сложного, но такого интересного искусства на черных-белых кадрах 1985 года он прививает школьникам Сыпчегурской школы. Кстати, как нам признался Михаил Павлович Храпов, в момент съемки он с важным видом рассказывал детям анекдот. По образованию он педагог биологии и географии. За 20 лет работы, говорит, сменил много школ, но никогда не забудет глаза детей, которые жадно ловят каждое слово учителя. Сами спешат узнать все новое и интересное. Моей целью было задавался, чтобы дети знали природу. Вот выставлял я на обзор все свои работы. Много различных птиц, животных и прочее. Ребята с такими глазами смотрели, слушали. Что? Оказывается, мы не знали, что у рябчика самец помогает курочке высиживать яйца. Таксидермией Михаил Павлович сам увлекся с 3 класса. Его первым чучелом стал маленький бурундук. Спустя 4 года он, говорит, делал их так профессионально, что к нему обращались за новыми работами. Однажды попросили сделать белых куропаток. Тогда для меня деньги никакого значения не имели. А вот подсказал мне учитель труда, он старый еврей был, говорит, ты... А он там, им оформлял тоже, формистом был, всякие там подкрашивал под мрамор, все. Он меня отозвал и говорит, не поважай их, у тебя, мол, талант вроде бы развивается, и обязательно с них. Я говорю, ну хочу взять, мне деньги не надо. Тогда 14-летний Миша взял за работу полмешка дроби, очень дефицитной в то время. Со временем вознаграждения менялись, но занятие свое он продолжал не только из-за выгоды. Главное, говорит Михаил Павлович, он чувствовал неразрывную связь с природой, которую и прививал детям. За всю жизнь на охоте не трогал только 2 животных – лося и медведя. А сегодня зрение не позволяет ни взять в руки ружье, ни заняться любимым делом. Зато его знаниями в области географии и биологии пользуется вся семья. Какую травку лекарственную, любой корешок, папа все знает. То можно было спросить, вот, например, кто-то что-то у нас всегда в семье, вот дети наши заболеют, кому мы побежали? Побежали. Папа рассказал, вот эту травку надо. Самое важное в создании чучел, говорит Михаил Павлович, это придать естественную позу животному. Здесь важна каждая мелочь. Напряжение мышц, умный взгляд, взмах крыльев. Работа кружка, которым снимался черно-белый ролик, как оказалось, не прошла даром. Михаил Павлович Храпов гордится сегодня своими учениками. Из 2 маленьких школьников выросли профессиональные таксидермисты. Анастасия Новгородова, Александр Забелин. Время новостей.